я пиздец как люблю покататься. И вот я скольжу 20 километров в час по пятнице с открытым люком и открытыми окнами. Рэпчик ебашит на полную, очень громко. Я нарушаю законы, мне от этого слегка неловко, но у меня есть чем накормить голодного волка. В тачке в подстаканнике Куба Либра, я со включенным дальником и чувствую габариты. Тревога не отпускает, сколько бы я ни выпил, ну а пока я спокойно катаюсь и думаю о великом.